читать стихи для лабиринта. София Егорова, 5 лет. Город Тольятти. Никита Костин, 5 лет. Город Тольятти. Елена Вечерская. Как хорошо, что есть любовь и свет. Таинственное сказочное небо. И нежный рассветный привет. И синее прочущее небо. И тонкий аромат осенних роз. И медный колокол, и тихое моление. И добродушный кареглазый пес. Предчувствующий друга приближение. Как хорошо, что мимо белых роз. Иду к тебе дорогу и прощение. И дождь осенний не смывает слез. Той радости, что дарит возвращение. Как хорошо в собрании друзей. Воздать за все Творцу благодарение. И светлой осенью под музыку дождей. Знать, смерти нет, когда есть воскресенье. Как хорошо в осенних лепестках. Жучок нашел приют для вдохновения. Как хорошо жутко.